Канал Ретро-ремонт. Сегодня будет небольшой ремонт материнской компьютерной платы. То есть вот такая принесли на ремонт, на удивление, 775 сокет года 2 назад. Такие платы типа 775 сокет, АМ2, АМ2+, АМ3 уже выбрасывались, а сейчас обратно надо ремонтировать. То есть, видать, народ победнел после этих кризисов всяких разных. То есть, ну, вот это видно, что здесь, я так понял, ничего сложного нет. Конденсатор сдутый от старости, понятно. 775 сокет, это где-то 2008-2009 год. Платка вот такого типа. На VIA еще чип стоял. В общем, это перепаяю конденсатор, и думаю, будет все работать. Я так как паять уже показывал много раз, то есть бессмысленно. И вторую тоже вот такую принесли материнку Asus. Недавно, между прочим, такую ремонтировал, а в свое время что-то какая-то неудачная это была серия. Ремонтировал их очень много. То конденсаторы вздувались, то BIOS вылетал, то офсеты пробивались. Ну, в общем, очередная вот такая 775 сокет, тоже она не включается. И перед этим недавно на канале Ради Ремонт, когда показывал посткарту, тоже ремонтировал один к одному вот такую материнку Asus P5B. Ну, обычно здесь были простая поломка, сдувался вот этот конденсатор, он стоял возле вот этого чипа, и этот чип обычно перегревается, и конденсатор со временем не выдерживает и вздувается. То есть после перепайки бывает все обратно нормально работает. Ну, то есть ту материнку я отремонтировал, такая самая, между прочим, вот последняя, и запустил. А вот попалась обратно такого же плана, и так все называется Asus P5B, то же самое. Только здесь она вообще не включается, та периодически включалась, не выключалась, то есть там понятно, что конденсатор. А здесь вот я сразу даже вижу невооруженным глазом пробитые горевшие транзисторы. Может, ближе сделаем. Вон. Название там не видно, но приблизительно под микроскопом я посмотрел рядом. Тот, что выгорел, похоже, цифра последняя совпадает. То есть какой-то аналог найду, попытаюсь запаять. Если ничего здесь, кроме вот этих транзисторов, ну, возможно, моксеты тут пробиты, я еще не смотрел, тогда можно отремонтировать. То есть обратно приходится ремонтировать это сталье, что доказывает, что экономическая ситуация в стране, в мире не очень хорошая. Ну, попытаемся сделать. В общем, конденсатор выпаял, как видим, показывает он какой-то диод. Вот это. Через то эта материнка практически не работала. Поставлю вот такое на 3300 микрофарад, какой-то аналог, 6,3 вольта, 3300 микрофарад. И тут, конечно, полностью дохлый. Материнку тоже отверстие подготовил. Где он? Вот они. Наша материночка. Вот отверстие. Под новый конденсатор. То есть все легко, оплеткой делается. Сейчас паяю и проверим. Перепаял конденсатор. Перед тем как паять, не забываем вынимать батарейку BIOS, процессор, память. То есть всегда надо перестраховываться. Ну, в общем, наша материнка я уже попытался включить, запускается. Надо еще будет ее проверять. Ну, факт, что питание не включил. Включил питание. Нажимаем кнопку. Как видим, запуск есть. То есть теперь надо все довести до ума, видеокарту поставить, память и протестировать. И еще вот принесли такую материнку тоже на ремонт, тоже Asus, но только то был Intel, это AMD-шный конкурент. Что с этой платой не так? Она включается, но сразу выпадает синий экран. Ну, понятно, что если давно не чистилась, первым делом все это я немного почистил, но результата это не дало. Ну, посмотрел все внимательно и увидел та же самая проблема, тоже вздутый конденсатор. Вот он. Тоже он надулся, недовольный жизнью. Естественно,
Стоит он, как видно, возле памяти. Память, как известно, тоже имеет 2-3 питания всегда. И вот, наверное, плохое питание, потому что рядом стоит. И память дает сбой, и, понятно, компьютер выпадает в синий экран. То есть моя задача сейчас тоже это перепаять. И все, я думаю, заработает. Тут вот этот вентилятор, между прочим, кто-то ставил сам. Я в свое время тоже, если попадались вот такие платы, вот Asus, здесь NVIDIA был чип. Когда-то они делали материнки, чипы, сейчас уже давно уже не делают, только видеокарты. Возможно, где-то еще делают какие-то специализированные, но массово не делают. Ну и болячка вот этих чипов, они все перегревались. То есть год-два, и надо было покупать, бежать новую плату. То есть на год-два, пока на гарантию ее хватало, и со временем вот этот чип выгорал, перегревался. То есть я, когда мне попадало, сразу тоже ставил на эти радиаторы любой вентилятор. Там какой-нибудь старой маленькой видеокарты, ну или вот такими тоже, как здесь соединял, разъемами, или на материнку подключал. То есть конкурент AMD, платформа AM2, AM2+, в свое время неплохая была платформа, и процессор неплохой, особенно двухъядерник, четырехъядерник. Ну и тоже надо его отремонтировать. Сейчас все это перепаяю, понятно. Я думаю, все это сейчас заработает. А под такие, между прочим, платформы M2, M2+, это где-то, я вспоминаю, где-то в районе 2008-2009 года вот это было популярно. То есть, как видим, ситуация не очень. То, что понесли вот эти все М2, М2.3, М2+, и разнообразные 775 и такого же плана. То есть старички надо восстанавливать, и будем восстанавливать. Я, наверное, будут еще пользоваться всякий офис, там YouTube и так далее. Конденсатор поменял, как видим, показывает 400 микрофарад и 1,5 Ома сопротивления, а должен 820 микрофарад. То есть конденсатор убитый, сдулся он не только вверху, а и внизу. Вот такой марка. Поставил, проверил вот такой. Вот он. Теперь осталось поменять на процессоре термопасту. Все поставить, собрать и проверить. Я думаю, чистка и замена вот этого конденсатора. И в принципе посмотрел, вроде кондеры еще не перепаялись. Это только первый с магикан и последний. Думаю, в следующий раз уже не надо будет перепаять. Какая-то будет новая платформа. Но это так. Моя задача сделать. Любые заработки сейчас идут в плюс. В общем, перепаял и вот этот транзистор. Здесь он шел по маркировке S72. Нашел какой-то аналог на донорах. Всегда говорю, доноры должны быть, если хотите ремонтировать. Потому что покупать новые дорого и долго ждать. Что в итоге? Он обратно пыхнул. И там так дорожки и так прогар большой. Хотя здесь многослойный текстиль, там до следующего слоя меди уже он прогорал, но я там с горем пополам подпаялся. В следующий раз, понятно, уже паять не буду. Повыбирал эти остатки, подумал, еще один припаять, но решил бессмысленно. Проверил зермофсет рядом, он не пробитый, перегревается вот этот мост сильно, чип основной. И здесь еще два было, между прочим, северный и южный. И что еще? Ну и понятно, что вот эта плата уже дальше ремонта бессмысленно ремонтировать. То есть такие платы есть смысл ремонтировать, когда конденсаторы вздутые, когда какие-то мофсеты там закорочены, когда там пробивается кодек на звук или на интернет. Ну и сами вот этот сокет, если гнутые контакты, можно выровнять и восстановить. Ну или там еще память прочистить. Вот эти PCI-экспрессные под видеокарты, PCI-экспресс просто прочистить контакты. Ну и вот это есть смысл дальше, если что-то более серьезное, типа мосты перепаивать, это вообще бессмысленный ремонт. Так что вот так. То есть вывод такой: из двух плат
из 3 точнее, АМ, вторые там конденсаторы ям и 775 перепаянные восстановила, все заработало, проверил уже. А вот этот пойдет на выброс или на детали, или на металлолом. То есть свою она отжила. Ну, в принципе, на этом все. До новых видео.